нас, конечно, знаете, что я и как ранее вот докладывал, кадровый дефицит по линии ГАИ. Фактически во всех горо и органах, за исключением специальной роты, везде фактически кадровый дефицит по линии ГАИ, потому что условия работы, конечно, сложные. Нами были предприняты меры по повышению заработной платы для того, чтобы хоть как-то повысить престиж этой работы, но, к сожалению, это не оказалось достаточно, так как минимальная заработная плата 30 тысяч рублей никого не привлекает. Особенно у нас происходит следующее. В летний курортный сезон мы периодически ежегодно наблюдаем отток кадров. Отток кадров, в том числе и в системы ГАИ. Чем это связано? Люди, многие, имея свой личный автотранспорт, пытаются на летнем сезоне заработать. На летний сезон уходят из органов, как бы насильственно их удерживать не получается, возвращаются после окончания сезона. Это фактически с года в год одна и та же история у нас происходит. Тем самым у нас ряды сокращаются, и реально физически сегодня при тех нагрузках, которые существуют, сотрудникам ГАИ выявлять в общем потоке именно тех нарушителей, которые потенциально могут совершать такие действия, очень сложно. Понятно, что мы сегодня идем по пути технологического прогресса. На данный момент у нас, в принципе, как я ранее докладывал, работает система фото-видеофиксации. Фактически ежесуточно мы вручаем порядка 300-350 постановлений. Это с учетом того, что у нас на посту сегодня всего лишь дежурство несут по 2-3 человека. Мы пытаемся усиливать направления, переносные комплексы тоже пытаемся. Но это в том числе в совокупности все равно большое количество нарушителей, это вот тех, которых удается сегодня выявить в потоке и кому удается вручить постановление. Завтра, когда к концу года, как мы планируем, выйдем на количество 50 камер, то, о чем вы говорили, даже Лашин Ильзарович, конечно же, это, возможно, будет приносить эффект. Но обратно же, если мы не будем их администрировать, если мы не будем всех тех, кто сегодня на самом деле нарушает, привлекать к ответственности, то мы результата добиться не можем. Фактически, скажу вам так, что сегодня с 13 камерами мы имеем дело, мы в основной поток все равно осваивать не можем. Когда будет 50, это в разы увеличится количество нарушений. Ну и, соответственно, обратно, с учетом у нас отсутствия кадрового состава, да, будет тяжело сегодня работать с этими людьми. Но мы будем в этом направлении как-то стараться, но тем не менее, летний курортный сезон, хочу, чтобы все понимали, что это такое. Если в остальное время мы имеем возможность привлекать, наверное, на рейдовые или другие контрольные мероприятия на трассе сотрудников других подразделений, да, вот, в летний курортный сезон нам это не удается сделать, так как наши сотрудники задействованы в постоянном круглосуточном патрулировании сверенных себе участков. То есть, вот, допустим, если возьмем город Сухом, фактически знаете, что наши сотрудники постоянно определены для них объекты, и все находятся в постоянном дежурстве. С 1 июля каждый год МВД переходит на усиленный режим несения службы. Фактически сотрудники свое рабочее место практически не покидают. То есть, и потому мы сегодня, у нас реально соотношение количества автотранспорта на дорогах и лиц, которые должны заниматься сегодня выявлением правонарушений, конечно же, очень мало.